Возвращаемся в Украину. Экономика нашей страны находится в сложнейшем положении. Курс американского доллара бьет рекорды, казна пуста. Вместе с тем назначен новый состав Кабинета министров. В экономическом блоке профессионалы, уже имеющие позитивный опыт в борьбе с кризисом. Назначен глава Национального банка, который безотлагательно начал борьбу с валютными спекулянтами. Есть ли надежда на скорое восстановление экономики? Ответ искал Геннадий Вивденко. Еще менее двух недель назад на улице Институтской шли настоящие бои. Наибольшее количество жертв политического кризиса погибло именно на ней. Улицу даже предлагается назвать в честь героев Небесной Сотни. Так вот на этой же улице теперь пытаются разрешить совсем другой, слава богу, мирный вопрос, как справиться с кризисом валютным. Эти парни из 22-й сотни самообороны Майдана. Они проверяют каждую машину, которая выезжает из ворот Национального банка. Деньги отсюда не вывозят вообще, можно только завести. Вывести мы не даем. Так как, возможно, хищение будет продолжаться. То есть. Uh -huh. Как реагируют водители, пассажиры, машины? Сначала реагировали, вы не имеете права, потому успокоились, поняли, что мы все равно не сдадимся. Если нужно, будет ночевать здесь. То есть успокоились. На институтской новой власти, главой НБУ назначен Степан Кубев. В должности он вступает в тяжелый для экономики момент. На межбанковском рынке доллар бьет рекорд за рекордом. Не піддавайтеся, тому що багато це якраз ажіотаж або це бажання максимум придбати доларів. Воно є більш е, е, неусвідомленим, ніж усвідомленим, тому що пік росту росту курсу долара на сьогодні є максимальним. Кубів, бувший глава правління одного із банків, останні три місяці Комендант майдана напрямую говорить, що должно спасти страну в кратчайші сроки і об'являє, дефолта не буде. Сьогодні ведеться розмова з всіма можливими кредиторами, які можуть допомогти Україні. Ми говоримо і на рівні європейських кредиторів. Ми говоримо на рівні міжнародного валютного фонду. Ми говоримо сьогодні, в принципі, про зміну інвестиційного клімату, щоби сюди. инвесторы. Уже в зале Нацбанка банка Степан Кубев объясняет смысл нового постановления главного финансового ведомства. Если клиент собирается досрочно снять с депозитов банки доллары или евро, их отдадут в гривнях по коммерческому курсу. А если хочется забрать деньги непременно в валюте, отдавать будут по частям несколько дней или недель, в зависимости от суммы вклада. отримання готівкових коштів в іноземній валюте с поточных депозитные депозитных рахунков клиентов через кассы, банкоматы в межах 15. 15 тысяч гривен на дубу, Повторюю, готівкою валюты валютного вклада. В руках у главы управления коммерческого банка свежее постановление НБУ. Банкир объясняет происходящее просто и понятно. Дефицит валюты в стране рождает экстраординарное решение. Доллары – это валюта другого государства и ни национальный банк не способен обеспечить банки наличным долларом. Ни коммерческие банки уже просто не в состоянии привозить сюда такое количество наличных долларов, которое в вот последние дни уходило с банковской системы. Поэтому для того, чтобы стабилизировать ситуацию, мы получили такое постановление от Национального банка Украины. Не менее знаковые назначения в правительстве премьер Арсений Яценюк и министр финансов Александр Шлопак. Их можно назвать тандемом специалистов. Оба фактически возглавляли НБУ после оранжевой революции 10 лет назад. Тогда Яценюк и Шлопак в короткие сроки стабилизировали курс гривни с помощью вливания на межбанковский рынок больших объемов валюты. Тогда же в банках впервые ввели моратории на досрочное возвращение депозитов. Пусть вопреки закону о защите прав потребителей, но мера оказалась действенной, банки устояли в кризис. Теперь в ранге опытного антикризисного бойца в знакомом зале НБУ Яценюк заявляет о своей компетенции. Зараз саме основне, спокій, спокій і ще раз спокій. У нас є підтримка іноземних кредиторів, у нас є інструменти і механізми Національного банку України, у нас є фахові банкіри і стабільна банківська система. Ми пройшли не одну кризу. Мы пройдем и эту кризу. Подорожание доллара привело к росту цен на бензин. Топливо – один из самых восприимчивых к изменению курса валюты товаров. Ведь в течение последних нескольких лет в стране сложилось, что качественное топливо только импортное, а значит, напрямую зависит от курса гривни к доллару и евро. То, что э, мы видим на сцене, это всего-навсего то, что э, происходит, какие изменения происходят на валютном рынке, в том числе потребителю, невыгодно. А, нам тоже невыгодно. Потому что при росте цен у нас падают объемы, а мы зарабатываем на литре фиксированную цену. Итак, курс доллара достиг исторического максимума на межбанковском рынке Украины. В четверг он стоил больше 11 гривен. Однако уже в пятницу гривня начала укрепляться. Правительство днем ранее заявило, что справедливым курсом считает 9,80-9,90 за доллар. Звертаюсь до министра финансов Александр Витальевич, ситуация критична. На улице перед Кабмином самооборона Майдана внутри решают, за счет чего наполнять бюджет. Грядут непопулярные решения для граждан. Объявлено, что новое правительство это камикадзе. И ради спасения экономики страны все члены Кабмина осознанно жертвуют своей карьерой. Новый премьер заявляет в казне 4 миллиона гривен. Новый министр соцполитики говорит, пока нечем платить пенсии с 4 марта. Міцдох, так званий, який був вже минулому, слава господу. Він просто ці кошти адміністрував, просто їх витратив кудись на інші ці. І тому зараз ми будемо шукати ці кошти для того, щоб сплатити пенсії. Міністерство доходових збору уже ліквідірована Таможню можньою налогою, вероятно, возглавлять спеціалісти з опотом роботи в крупних іностранних компаніях і корпораціях. Людина, яка майбутньому очолить службу одну і другу, не була система. а важно, чтобы пошукать людей, які мали досвід роботи, а краще ще керівництво такими структурами в інших Кроме того, министр заявляет, в лучшем случае в апреле Международный валютный фонд предоставит Украине кредит в размере 15 миллиардов долларов. Министр энергетики Юрий Продан сообщает, цены на газ для населения будут повышены, как того и требовал МВФ. Мы будем... Здійснювати в відповідним чином реагувати на вимоги ММВ щодо підняття цін, але будемо це зробити після домови з певним графіком відсрочення цього процесу, помімо всього прочого, нове правительство собирается устранить лазейки в законодательстве, которые дозволяли уклоняться от налогов. Має надію про значно більш суттєво наповнений бюджет, хоча б тому, що дуже хочеться повернути в бюджет ті кошти, які з бюджету витікали, не доходячи до нього, у вигляді відкатів по податку на додану вартість, у вигляді недоплати платежів при розмитненні товарів і таке інше. В минувшую субботу Кабинет министров принимает постановление о жесткой экономии бюджетных средств. В частности, чиновникам запрещено за счет бюджета покупать автомобили, цифровую технику, оплачивать ремонты кабинетов и тому подобное. Ограничиваются затраты на командировки за границу, проведение праздников и прочие расходы на бюрократический аппарат. Теперь о самом чутком инструменте прогнозирования экономической ситуации в стране. Почти мертвый в последние два года. Фондовый рынок начал феерический рост. Всего за один день в понедельник рынок ценных бумаг вырос на 15 для любой экономики мира это просто фантастический результат. Инвесторы, по сообщениям фондовиков, находились в эйфории из-за происходящих в стране изменений. Пришлось даже останавливать торги по правилам биржи. Лучше всего росли акции предприятий Восточной Украины, азовстали, Янакиевского Киевского металлургического завода и так далее. Покупатели проголосовали своими деньгами в ожидании успеха новой Украины. Но уже в середине недели рост на бирже замедлился. Начались волнения на юге и на юго-востоке страны. Охранники Мбу из двадцать сотни Майдана собираются в Крым. Геннадий Вивденко, Мариана Бурякова, Алексей Шматов. Подробности недели. Телеканал Интер.